Приймальник-розподільник для дітей є структурним підрозділом відділу кримінальної міліції у справах дітей головного управління Міністерства внутрішніх справ в місті Києві, діяльність якого направлена. Профілактичну роботу в підлітковому середовищі. Приймаючи участь у даному заході, співробітники приймальника розподільника для дітей проводять роз'яснювальну роботу щодо відповідальності дітей за порушення законів та знання законів, які їх можуть захистити. Ложи в карман до дедушки, ложи дедушки в карман. Да, а... в тот ложи дедушки в карман. Мать выказала. Так, ладно. <свят> Смотри, <свят> вот кто это. Ехали. За Стой. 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 Она будет дополнять. Скажи, а я теперь не А ну слушаешь? Не очень. очень. А да. это молодцы, да. команда молодцы. молодцы. На все пытания. Ой, подожди, а ну давай вот, чтобы вот уже так наверняка. 9 а 9 любой, лет, вопрос, да. любой вопрос, а ну, и, ну, любой, а любой, а любой лютый, вопрос. Любую Да, полюсточку да, мы да, так поднимем, да. И там вопрос. И там вопрос. Покажи пальчиком любой, любой это. А ну поднимали лепесточек и зачитываем вопрос. Какие литературные герои могли бы пожалуйста, что нарушено их что нарушено, и, на право... неприкосновенность? Жилище. А ну вспоминаем мультики. Не, ну мультики, сказки. Сказки, сказки. да. Какие сказочные? На жилье, на жилье там. Если да, кто-то да. посягал на жилье, угонял, давай, разрушал сказку. Правильно. Да. Правильно. А, а еще? А еще было таких, три брата, было таких. И волк. И три поросенка. Да, молодец. Все можно оставить в да. зале. Прошли. Вы тоже к нам? Да. А вы кто? А мы мальчики. Молодцы. Молодцы. Да. Какой возраст у ваших деток? 12-13 дней. Да? Ну хорошо. А ну, Людмила Сергіяна, розкажи нам по прийом. А що зараз? Ми представляємо приймальне професійний для дітей. Це підрозділ, кримінальної міліції в справах дітей. Ми займаємося працювати і повно-профілактичної таку... <пробітник> <пробітник> роботи. У нас тримаються від 11 років, які стоять небезпечні діяння. І якщо ваше діяння підпадає під кримінальний кодекс, Вибирання більше п'яти років позбавлення волі, у вас від 114 років, ви тоді по рішенню суду ви можете підтримуватися нашим приймальником, а потім потрапити вже в загальноосвітню школу соціальну реєстрацію. І не училище. Можете просто як на перший раз. Давайте тепер виберемо запитання, вибирайте одну поліцейську. Давай по очі, от Да. Ти ромашку. Тисяч вопросик читаємо. Посмотрим Какое право? Нарушение мы по отношению к Чебурашке. В фильме Крокодилгенная «Чебурашка». Какое право нарушено по отношению к Чебурашке в мультфильме да. «Крокодил и «Чебурашка»? Чего не было у Чебурашки? Друзей. И друзей, Нет. и еще, а еще где игрушек? Где? игрушек. Еще. Дома. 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 Жилья. Жилья не было, имени не было, да? Он да. пел, теперь я типа раз, чипы так, и, друг и другу каждая другу горняшка при свете лапа подает. Так, хорошо. Давайте за лекулочку. Да. Так, а вам? Ну, кто подписывает? Просто подписывать. Нам все просто подписывать. А баллы требуется? Не, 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 нет, баллы не надо. Нет, баллы не надо просто это. Прошел, не прошел. Да, хорошо. Хорошо. Ты разбудишь на сегменте. Стоя и год отобрали принадлежащие Какого героя Гуратина. когда они отобрали? сюжет? Когда они в он ушел карабасы в он ему дал монетку, чтобы он его отпустил. Он встретил вот этого это, или кто там был. Да, да, да. Они, подняли, они ему рассказали, что есть там. Барабан барабан. Барабан. Да. И чтобы он посадил туда монетки, вырастет да. дерево с монетками. Ну, короче, Молодец. он. Молодец. А ну давай ты. Какой-нибудь лепесточек. Какой сказки? И кто нарушил право на свободу, держа кукол в рабстве. карабах барабах Правильно. Сюжет. А он получается не держала и на них все кричала и не решала никуда уходить в театр. Он даже плеткой бил. Ну да, да вообще жестоко. Это у нас сказке не до сказки. Девочки, были. молодцы! Спасибо! <связь> <связь> так что не нарушаем права. Знаем свои права и обязанности.